Причина багатьох комплексів депресії та скасованих побачень прищі псують життя не лише підлітків, а й дорослих людей. Про це соромно говорити відкрито. Утім, проблеми зі шкірою активно обговорюють на форумах в інтернеті. Дівочки, помогіті савітам приші до сталі, портять жизнь, Не знаю вже ж і Мне 28 лет, у меня двое детей. Месяц назад на шее появились огромные подкожные угри. Я надеялась, уйдут. Но нет, уже стыдно показываться на людях. А работаю я в большом коллективе. Літом у мене нет, но Нокада холода це ужас для моєї кожні у дорослому віці. Від неприємних висипань на шкірі найбільше страждають жінки. Після 25 років за кне стикається кожна друга представниця прекрасної статі. Боротися з проблемою жінки зазвичай починають косметичними засобами. Якщо ж ті не допомагають, ухід ідуть найрізноманітніші методи. По всему лицу были большие угри. Сделала переливание. Процедура не из приятных, но это действительно помогает. Я хожу на чистку лица. Иногда сама выдавливаю их, если могу. Однопроцентный раствор салициловой кислоты. Смачиваете ватную палочку и прижигаете воспаленный прыщ. Акне, або запалення сальної залози найчастіше вражає шкіру на обличчі, спині, шиї або зоні декольте. Але причина высыпания зазвичай ховається у внутренних органах людини. Возможен гормональный дисбаланс, стрессы, которые приводят к тому, что надпочечники усиленно вырабатывают гормон андрогена. Этот гормон как раз и провоцирует повышенное салоотделение. Также это заболевание желудочно-кишечного тракта. Это неправильное питание, это вредные привычки. Прищі або чорні цятки на шкірі можуть бути симптомами захворювання. Тож, якщо проблема довго не зникає, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Та не тільки, в принципі, Проблема дерматології тут нужно исследовать пациента. Возможно, со смежными пацієнта Это и гинеколог, это и эндокринолог, ендокринолог, и гастроентеролог, тому що нужно обрати причину висипанні. Щоб позбутися висипання на шкірі, передусім відмовтеся від куріння, зловживання алкогольними напоями та шкідливими для шлунку напівфабрикатами. А замість масної та смаженої їжі додайте в раціон свіжі овочі, фрукти, зелень та кисломолочні продукти. В гостях лікар терапевт Наталья Носко. Доброе утро. Доброе э, утро. Ну вот все-таки э, расскажите нам еще раз, что же это такое э... <связывая> откуда эти прыщи, откуда эти угри появляются? Почему? Значит, угревая болезнь или акне да. – это болезнь сальных желез, угу. которая проявляется их закупоркой в результате этого воспаления. Чаще это проблема, безусловно, молодых людей в период полового созревания. Но сегодня мы с вами говорим именно о взрослых людях, половозрелых мужчинах и женщинах, у которых возникла такая проблема угу. – и здесь я бы хотела объяснить, ну, в чем суть Давайте. проблемы, почему мы про это говорим. Просто кожа ⁇ это отдельный орган. И кожа реагирует на различные изменения, которые происходят внутри организма. Угу. Особенностью кожи является что? Что мы ее видим? И на эту проблему мы сразу же обращаем внимание. В то время как гормональные изменения, которые происходят внутри, мы mm -hmm. не видим. Мы можем только заподозрить и потом уже назначив анализы увидеть изменения. Функция всех органов, как и кожи, регулируется нервной системой и гормональной. Mm -hmm. Отсюда вывод. Любые изменения, которые появились на коже уже у взрослого человека, у кого раньше была чистая кожа, говорит лишь о том, что это вершина айсберга. И наша задача найти, что же скрыто под водой. Понять, почему нарушилась регуляция данной железы, почему нарушилась ее функция. То есть, по факту, проблема не в поверхности кожи и с крабом здесь не поможешь. Получается, что так. Да. Если мы с вами... Здесь, смотря какие причины. Просто угревая болезнь, это мультидисциплинарная такая проблема, многофакторная. И... Угу. Но какие основные Каждый причины, раз, каждый раз, когда доктор консультирует человека, взрослого человека с угревой болезнью, он решает логическую задачку. Он пытается определить причинно-следственную связь угу. в данной конкретной ситуации. Этому решается -то каким образом путем осмотра, опроса и проведения исследований. И причины могут быть простые. Например, человек, э, ну чаще это, естественно, женщина, э, очень много пользуется тональным кремом, много uh -huh. пользуется пудрой, и при этом не всегда тщательно снимает макияж. Uh -huh. Пора закупорилась. Это ну или так, просто да все. вот если так очень угу. на простом уровне мы это смотрим или например пользуются некачественной косметикой угу. или какая-то новая косметика этот вопрос чаще решается там в период первого визита угу. врач это определяет и принимаются меры с другой стороны могут быть и очень сложные проблемы угу. причины возникновения угревой сыпи то о чем говорила доктор дерматолог я абсолютно с ней согласна. Это могут быть заболевания в первую очередь половых желез, как у мужчин, так и у женщин. Нарушенная функция надпочечников, коры надпочечников, щитовидная железа, например. Печень может быть? Безусловно. Безусловно, проблемы с печенью могут отображаться изменениями на коже. Ну вот тогда такие вопросы. Вот мы вот смотрели, что очень много пишут, конечно, советов. На со... Люди у нас любят почитать в интернете. да, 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 да. Врачи любят об этом поговорить <с тоже. И вот что пишут по поводу лечения. Салициловый рожчин, процедуры лазером, проливание крови, скрабы, распаривание. И что можно самостоятельно выдалять в угри в дому. Ну, Радит в интернете очень багато. Что вы с этого можете сказать? Что с этого можно делать? Я про данную проблему говорю как терапевт. Угу. Безусловно, о том, как лучше ухаживать за кожей, скажет дерматолог, да. косметолог. Я здесь ни в коем случае не пытаюсь про это говорить. Угу. Я именно как терапевт хочу объяснить, что... Просто если у взрослого человека mm -hmm. возникли высыпания, и он э, занимается только тем, что он выдавливает э, mm -hmm. как говорится, прыщи Угры, да, да. и обрабатывает их э, салицилом, аспирином этим, э, это не решает проблемы. Абсолютно. Потому mm -hmm. что данному человеку нужно... Обратиться к грамотному дерматологу. Он изначально смотрит, может, там демодекс, угу. и тогда совсем другое лечение. Грамотный дерматолог смотрит на человека и видит, предположим, избыточная масса тела, возможно, где-то стры, угу. э, как, как, оволосение неправильно идет. Он направляет к эндокринологу э, или сам назначает обследование, и уже от этого становится понятно, что, например, э, человек. Э, Неправильное питание у человека. Стресс может Стрессы, безусловно. Стрессы запускают механизмы так называемой дисфункции гипоталямуса, когда идет стресс, угу. много пролактина, это действует на кору надпочинников, много угу. идет гормонов надпочников вырабатывается, включая половые гормоны, угу. которые стимулирующие действуют на угу. сальную железу. Ну, то есть, а, а главная идея та, что действительно, ну, как ни крути, это проблема на бату Липше ніж те, що ми бачимо, тому що ми тільки бачимо те, що назовні. Тому варто обов'язково звернутись до лікаря для того, щоб чому що у зрілому віці у вас не з'явилися такі ось висік на обличчі. Дякую вам. У нас в гостях був лікар-терапевт Наталія Но.